Всем привет, господа, а также дамы. Вчерашний день пропустил. Сегодня у нас третьи сутки получается. Пошли. Да, уже как 2 часа, третьи сутки идут. Что-то маленько мы тут задержались. Антошка домой заезжал в Мяс, там проблему срочную решал. Ну да ладно, наверстаем. Дорога хреновая. Дорога одни ремонты, полная жопа вообще. Я ехал до границы с Чувашией. После Нижнего, как на Нижегородской объездной начались ремонты и полная, блядь, жопа, короче. Не езда, а дрочня до Казани, до Волги. До самой Казани была полная херня, Антоха сказал. Потому что я до границы ехал, с границы уже Антошку валил. Одни ремонты. Вот. Вчера, что мы здесь на Татарию проскочили без Одева, да, и Башкирию. Вот. Вчера тоже вечером после Челябинска, Курганская область, как обычно. Там какие-то, я хуй знает, крючконосые иностранцы, которые всю жизнь обувью да сухофруктами торговали, блядь, сейчас подряд выиграли, уже какой-то год дорогу в Курганской области ложат. Это пиздец полный. В общем, море потеряли просто на этих ремонтах. Ну да ладно, все, вот вырвались, едем где перед Домском где-то. Ну как, едем. О, слышите? Слышите, храп стоит, нет? Чувак у меня вообще, он не успевает, блядь, на спальник залезть, уже вырубается. Вы там все переживаете, в комментарии читаем же. Вот, а Антоша все, пиздец, спать не будет. Ну, маленько усовершенствовали Мерседес, смотрите. Вот видите, блестящая херовина. А сверху лежит матрас. Вот хер угадайте, вот что это такое вот за блестящий. Давайте в комментариях напишите, что это такое, кто что думает, пишите, кстати. Да, давайте там не стесняйтесь, комментарии там, что вы там думаете, туда-сюда. Не как некоторые там какие-то озабоченные, хуй знает, то ли баба какая-то брошенная пишет: ой, 2 потных мужика в одной кабине, через всю страну, хуй ее знает. Мне такое ощущение, вот какая-то, блядь, баба-хачунчик там охуенный писала вот это, какие-то свои фантазии, я не знаю. Такие, конечно, комментарии можно при себе оставить, а с другой стороны вообще насрать. Мы поржем. Пишите, что думаете, вот это, что за блестящая хуйня такая, что это такое может быть. Вот. А я вам в следующем ролике покажу однозначно. Уже надо будет поймать, когда Антоша не спит. Блять, он и храпит, пиздец, я мотор не слышу. Так что нет, нормально. С Антошкой еще не первый день знакомы. Мы и в Делко с ним работали вместе. И вдвоем мы ездили, и на машине. На 2 машинах мы с ним вместе работали. Нормально все у нас. Мы хули, 2 фитоняшки, блядь, что в профиль шванфас одинаковые, блядь. А если вот подольше не бриться, так вообще пиздец. Хуй отличишь. Вот. Так что все нормально. Дядька хуярит, на массу давит. Сегодня ночью работал, я ночью спал сегодня. И, кстати, вот с этим усовершенствованием, пацаны, может, кто на Владик ездит, кто со мной, по крайней мере, разговаривал с нашей компанией. Вот. Догадается, что это такое, потому что я говорил, что нужно сделать для того, чтобы хоть как-то спать. Конечно, это, простому человеку это в голову вообще не придет, блядь. Но сделали, усовершенствовали, короче, теперь это собачья будка, блядь, в ней можно на ходу как-то спать. По крайней мере, кто знает, что такое Бердюшка, от Макушина до Бердюжьей трассы. Вот. Я там спал сегодня вообще... один раз я очнулся, что-то так, блядь, прям улыбкой выебался об стену. Аж прям причавкнул, блядь, слегка, на Антошу заорал, блядь. Я говорю: дядь, мы ж молочку везем. Говорит: ты что делаешь? Ты, говорю, забыл, что ли, блядь? Он: ох, ёб твою мать, точно. Вот, маленько мы тут подпрыгнули сегодня. Вот. А так всю Бердюшку спал. Я лег вчера. Где я вчера лег? От Шумихинского кольца и до Крутинки я спал. Так-то вообще дорога там пиздец. Одни ремонты, дорога расквашенная вся. Ничего. Спал как слон. Вот пару раз прям, я говорю, улыбкой впечатался. Нам надо что-то где около подушки на стену какую-то херню такую приделать. Иначе мы ее, блядь, там пятно такое будет заслюнявленное, блин. Ну ничего,
потихоньку дорабатываем. И, конечно, не то, что вы привыкли видеть, там пиздатые ковры, там ламборикены, вся хуйня. Не, у нас свой подход к работе. Ай, бля, вы видите, бассытесь. Что мы тут со спальников сделали. Но опять же, кто ездил, вот по крайней мере, кто на Владиксе ездил раз вдвоем, именно на Мерседесе, именно с 20-кой и именно с 13-метровым прицепом, тот поймет, потому что я не знаю, в чем причина. Вот сейчас идем, загрузка у нас нормальная, 20 тонн там с копеечкой, 20-ка, нехуй тут выдумывать, 20 тонн по развесовке, плюс-минус нормально, 9 тонн на рабочую ось давит. Многовато как бы можно сдвинуть, но там без вариантов. Сам факт, загрузка нормальная, не перегрузы, ничего. И вот на мельчайшая волна, я хуй знает, как это объяснить. Просто такое ощущение, ход у подвески, у задних подушек примерно полметра. И вот на этой волне он подпрыгивает на всю мощь и уебашивается прямо об отбойники. А учитывая, что кабина очень высокая, и плюс у нас тут вещей заложено, там пиздец, тушенки, я не знаю, 10 килограмм вместе с банками, там воды 100 литров, шматья, там еще жратвы всякой, там полно, блин. Кабина тяжелая и высокая. И мало того, вот этот ход подвески, еще ход кабины, плюс у нас задний амортизатор на кабине, левый конченый. Сережа, привет тебе, механик. Спасибо, чувак, ты очень добрый. Вот. Нам механик поставил амортизатор новый, блядь. Давайте, говорит, пацаны, на Владивосток езжайте, говорит, заебись у вас, говорит, будет. Ну да ладно, он же не со зла, он так не хотел. Верим мы, хули нет. Вот. На каждой кочке, блядь, улыбкой уебашиваемся об спальник. Так что ладно. Рейсик съездим, а там что поменяем. Вот. И происходит нереальная хуйня. Просто трясет так. Вот, блядь, на животе спать вообще невозможно. Тем более таким пельменем, как мы, блядь. Там, хули у нас нормальные. Там эти кормушки спереди свисают, блядь. Козырек-то нормальный. Навес у коня-то, блядь. Просто бутер-то, гляди, выкинет весь из тебя. Если там стройные там пацаны есть, там тащи прям, блядь. Может, как бы ничего, но и то он с парнями болтал, которые ездили у нас. Как бы, блин, там Женька вообще тощий, говорит, нихуя, говорит, тоже, говорит, вообще весь бутер, говорит, растряс. Ну вот мы сделали, в общем, чтобы кое-как-то тут бочком и рачком там можно было спать в спальнике. В общем, пишите, что думаете, что мы тут подложили, что мы тут сделали. В общем, теперь как-то что-то можно. Ну, как мы, вот сегодня спал, вообще всю ночь проспал, вообще безо всякого. А парни говорили, говорит, блядь, 1,5-2 часа, говорит, ты пиздец, невозможно, вскакиваешь. Потому что все болеть, внутренности все болеть начинают. Ну, так и есть, это правда. Это нереальная хуйня, просто нереальная работа. Это даже не работа, это хуйня, правильно. Так я сначала правильно сказал. Это полная хуйня. Ну, мы как-то вот выкрутились из ситуации. Вот. Попробуйте, отгадайте, что мы тут такое сделали, что мы тут подложили. А я в следующем ролике покажу. Да вот сегодня ночью мы меняться будем где-нибудь, то, не знаю, перед Новосибирском или в Барабинске где-нибудь, то, не знаю. Докуда доеду сегодня. То есть едем, как спать захотел, так и встал, так и поменялись. То есть нет у нас такого там по часам, по километражам. Захотел спать, все, давай, рожа, просыпайся, я спать, все. Как в этом фильм «Такси» смотрели. Из багажника, когда он там вылез, за руль сел, другой лег. Вот, моментально, раз умылся, быстренько там пирожок скушал. Вон, муж фитоняшки, ёпты. У нас вон тут пироги, блядь. Где-то тут, блядь, вот, глядите, тут тоже пироги, тут, блядь, термосы, тут чайники, тут кружки, видите, какие? А кружка, ёпты, на литр с лишним. Мы же фитоняшки, пиздец. Вот, встал. Блин, не успею. Не успею. Фитоняшный пирожочек с фитоняшной булочкой, блядь, с чаечком, со сладеньким. Бивни начислил там в умывальнике. У нас за кабиной умывальник стоит. И все, и дальше полетел. Никаких сэндвичей, блядь, чебуреков, нахуй, там этих из заправок, как бы там это. Кофе вот это там заправочный. Хотя не, Антош тоже любит у меня на заправку кофе жрать, блядь. В общем, нормально все. Все по-простяцки. Никаких понтов, блядь.
Термос купили, он 2-литровый термос, блин, неудобно сейчас показать. Ну там тоже ведро такое, пиздец. 2-литровый термос купил на Урале. Блин, говно. Часов 7, наверное, держал. Часов 7-8 и уже такой прям чуть-чуть теплый. Что-то херня какая-то. На обратном пути поеду, надо будет поменять. А так все нормально. Валим. Про это опять спрашивайте, ребят, что у меня тут за сопливчики. Да я же говорю, пыль вытирать. Я не то, что педант, но ненавижу. Хули Антоша в спальнике перевернулся, блядь, и пиздец, и не видно, какого цвета панель. Едешь так вот раз пыльцу, блядь, погонял из угла в угол. Все, вот видите, нет пыли. Во-первых. Во-вторых, телефон сюда все время ставлю. Потому что у меня аллергия на пыль. Я как-то хуй знает. Постоянно тру, не знаю. Телефон сюда ставлю. Вот эту хрень разворачиваю, чтобы вот здесь вот пластмасска же идет. Вот кто вот сейчас вот едет на машине, на грузовой, обратите внимание, у вас она, скорее всего, в усмерть истерта. Почему? Потому что телефон ставит. А я телефон ставлю вот так вот, раз. И сюда, ну, как бы его поставил, чтобы он стекла вообще никак не касался. И все. Для этого. Что там еще прикольно в комментариях писали, блин, не помню. Надо как-то, не знаю, может, до Владика доедем, если простое будут. Или, может, стрим устроим, я не знаю. Или просто через телефон, через Антохин там, или через рабочий зайдем по комментариям, побегаем, посмотрим, что там пишут, так сказать, на вопросы поотвечаем. Потому что что-то дофига там было прикольного. А по поводу работы, то что вдвоем, не вдвоем, там вот, один там пишет, да я бы отпиздил там через неделю, там, или что-то кого-то. Другой там, да как можно, там 3 месяца на вахте, там больше месяца нельзя. Ну, хуй знает, ребят. Вопрос, зачем вам это надо, если вы живете как некоторые люди, блядь, да, чтобы порадовать свой хуеглотку. Ну, вы поняли, про что я, да? Что вам самое главное, блядь, приехать домой, попить вискаря и рассказывать про охуенно красивых телок, блядь. Но привидеть, блядь, родины мать, сказать, что хуй поймешь, то ли мужик, то ли баба с мечом, блядь. Ну, как бы, может, да, вы по многу не сможете работать, блядь. А когда у вас семья, дети, блядь, есть какие-то ситуации, блядь, которые в жизни надо решить, да, там, ипотеки, хуеки, там, и т.д. и т.п., то, как бы, оно, когда ты знаешь, ради чего и ради кого ты все это делаешь, эту работу, да, то, как бы, оно чуть-чуть полегче все это происходит. Я так думаю, я не знаю. Это мое мнение. Мне так кажется. Ну, так же и Антоша, он живет тоже месяцами, хуярит. А когда в Делку устраивался 5 лет назад, он тоже там 2 года вообще почти без выходных работал. Ну, тоже не для того, чтобы свой, блядь, тырку свою кудрявую потешить, блядь, да в глотку залить топливо, блядь, погорячее. Нет, вот семья, дети. Тоже какие-то жилищные проблемы человек решает. Так что, можно сказать, от безвыходности, от нужды или хуй знает. Из-за этого оно и работает как-то проще, потому что ты решаешь что-то добиваешься, хуй знает. Не всегда, конечно, получается, но так если, блядь, работать не будешь, а будешь сидеть и пиздеть перед телефоном сам собой, так и не получится ничего, правильно? А что, не знаю, самая большая вахта у меня была 5 месяцев, что-то там и 2 дня, по-моему. Я не помню. 20, по-моему, октября я из дома уехал, 31 марта приехал. Вроде как-то так было. Ну, считал я, по-моему, 5 месяцев. А с другой стороны, что тут считать? 2 месяца в году я дома, вот последние годы. 2 месяца за год я дома и 10 месяцев я за рулем. Вот как-то так. Ни больше, ни меньше. Вот. В общем, все нормальненько, едем. Погода пока шепчет на улице. Я думал, в Сибири жарище стоит. Видно, нет? 15 градусов всего. Ни ветра, ничего нет. Днем, блин, правда, ехать тошно. Фиг поймут люди, то ли гонят, то несутся, то тормозят, то несутся, то тормозят. Стабильности нет никакой. Ночью-то хорошо. Дорога пустая. Можешь 80 на круизе ехать, можешь 89. Никто тебе не мешает, блин. С горы катишься, ты катишься так, что, блядь, циферки заканчиваются на спидометре. А днем вообще невыносимо ездить. Так-то вот я вроде бы ночью должен был ехать, а что-то с Антохой как-то. Я вчера лишнего поработал, сегодня что-то рано встал. Маленько тут это. Ну, короче, чуть-чуть обгоняю Антоху.
хуй с ним. До Байкала так, а после Байкала Антошка будет наверстывать. Да ё-моё. О, блядь. Ёбаный ты трактор, заебал ты рычать на меня. Антоша. Наебал он, что он храпит, сука. Как мне, блядь, щеки еще не оторвало, я не знаю. Хотя я тоже так умею. Ой, бля. Да чё такое-то, все вообще встали. Вот как-то так. В общем, все нормально. 24 числа мы будем в Благовещенске. Кто по времени спрашивал, по графикам, ребят, до Благовещенска валим сейчас, ну, вообще, то есть без вариантов. Встать, поболтать, то, что и тут в гости зовут, и там в баню зовут, ребят, вообще без вариантов. Даже сейчас, потому что сегодня уже какое число? Я даже не знаю, сегодня уже 20-е. Нам ехать еще, блядь, полстраны, а 24-го уже выгрузка у нас следует. Ну, в среду у нас уже выгрузка в Благовещенске. Так что как-то так. 24-й Благовещенск, 25-й Хабаровск. И 26-е, по-моему, будет пятница. Мы во Владивостоке. Так что как чё, прикидывайте сами. Кто-то что-то там планирует, пишет, ребята. И в этом, и ВКонтакте много чего пишут. Вот цифры сказал, до Благовещенска без вариантов, никаких остановок, даже там поздороваться вообще никак. Потому что, ну, такое себе. Подписались мы под определенную работу, и подводить как бы ни себя, ни логистов, ну, не будем. Тем более мы тут время чуть-чуть потеряли, потому что проблему надо было серьезно Антону решить. Вот. В общем, надо сейчас наверстывать. А так звоните, пишите номер, ссылку на свой контакт, ссылку оставлю в описании. Пишите туда. По поводу работы пишите вот здесь вот на ютубе. Пишите ВКонтакте мне, пацаны, по поводу работы. Нам то, что 3 есть вакансии. Нет, вакансии всегда есть. Текучка на любой работе есть. Какая бы она хорошая или плохая не была. Так что работа всегда есть. Звоните, пишите в ВКонтакте. И там за все про все поговорим. Что знаю, расскажу. Как бы это не делка. Мне никто ничего не говорил. Вроде, ну, что можно говорить, что нельзя. Единственное, я название компании говорить не считаю нужным. А за все цифры, за все графики, за всю херню я расскажу, что и как, какая работа и каких денег стоит. В общем, пишите. Всем пока-пока, всем удачи.